Так, лет 10 назад приобрел электроворота, электропривод на ворота. Вот на кнопку нажимаешь. Работает без проблем. Прям нормально. Даже когда ветер, вот как сегодня, автоматическое, этот есть даже удержание ворот, чтобы по машине не ударяло. Вообще нормально. Вот сегодня ветрено. Вот как бы удерживается, все ништяк. Нормально работает, 10 лет, без никаких проблем. Вот даже где ветер там держит, все нормально. Обращайтесь, скажу, где такие двигателя брать на ворота.